Цзяюгань – это город, находящийся на краю пустыни Гобби, сурового, сухого, ветреного региона. И все же здесь царит совершенно неожиданная атмосфера. Я был удивлен, насколько может быть зеленым, чистым и аккуратным город, окружающий пустыни и скалы. На улицах деревья, кустарники, клумбы с цветами. Это поддерживает жизнь даже в самых засушливых условиях и создает ощущение настоящего оазиса среди пустыни. Для меня Цзяюгань – это не просто город, который находится на границе Великой Стены. Это пример того, как человек может жить в гармонии с природой даже в самых сложных условиях. Здесь ощущается, что технологии, труд и забота о будущем могут превратить пустыню даже в самое пригодное пространство для жизни.